Вы мне, сударь, запали в душу. Еще миг превращусь в фанатика. Уготована мне, послушайте, судьба оловянных солдатиков. Вас ведь даже любить не за что. Но я с постулатом знакома. Любить за что-то невежество. Это низко и беззаконно. Вас любить просто так отчаяние. Вас любить вопреки бешенства. Разлюбить вас сейчас покаяние. Покаяние перед повешением. Вовсе вас не любить спасение. От костра и шапоты и лезвия, ну, не стоит того развлечения. Ведь Воланда лошади резвые. Вы ведь тоже, наверное, любите, вы ведь тоже любите сладкое, вы ведь дружите, вы ведь целуете, на земные вы слабости падки. Мы с тобою едва знакомы, я тебе открываю душу, говорю про мужчину чужого, но тебе приходится слушать. Мы с тобою без малого Магелланы после литра чего-нибудь крепче сока. Ты такой симпатичный, когда невозможно пьяный, и влюбленный в мои стихи и мои заскоки. А я делаю вид, что мне все равно, что по сути в тебе лишь один каркас, что внутри у тебя нет практически ничего, и что мир ты видишь циничным и беспрекрас. Ты один из тех скелетов на постаменте, кто себя вместо женщины ласковой или строптивой, вместо культуры и ценностей в ассортименте заполняет вином или, что еще хуже, пивом. Выпивая стакан за стаканом, стоя, говоришь, заполняешь себя любовью. И это вздор, потому что и жизнь, и дешевое мерзкое пойло назвали одним прекрасным словом «амор». И вот мы, заблудшие Магелланы, управляя фрегатами мыслями в полутьме, открывать собираемся дальние-дальние страны. Выбираем маршруты. К тебе или, может, ко мне? Говорим, что построим дом на бетонных сваях, что уедем с тобою из мегаполиса в глушь, что мы, как Мария с Иосифом, воспитаем любовь и семью для спасения наших душ. Только наш навигатор знает, маршрут неверен, и я с тобою не сяду в одно каное, ведь ежели пусто здесь, то уж будь уверен, что все это плавание будет выдренное, потому что ценится вязко, а вовсе не спицы, потому что мясо костей сытнее. Прежде чем откланяться и удалиться, расскажу, чем все кончится в самом деле.